Доброе утро. Снимает, снимает. Сегодня 2 января. За окном прекрасная, чудесная погода. Я всех накормила. Сейчас вот буду под кино сама блаженствовать. О, что у нас творится? И на улицу, на улицу, на улицу, на улицу. Вчера ничего не снимала, вчера отдыхали. Не хотела их. Мы сегодня поснимаем. Ай, красиво как. Да не колбаса. Ой, еще какая. Краковская. Не краковская. Видишь, все мышей выселили из дома. Давай, давай, давай. Настя, давай, выходим. По коврику спускайся, скользко, руку бабушку. Потихоньку. Ну что, пойдемте? Куда? На горку? В школу? А к школе пойдем, да? Ну да, у нас горка будет. Фух, в лесу есть гора? А? В лесу гора есть? Ну, в лес там не пролезешь. Тут хоть по дорожке чистили, а там нет. Это, позвонить, скажи, мы пошли на гору. Анастейшек. Анастейшин. Ой, снеговичок. Я почему не проваливаю? Пойдем. Давайте мне ледянку. Я парю. Ну? Ну, улыбаемся. Ну, ну. Пошлите. Пошли. Пошли, пошли, пошли. Далеко? Ну, туда. Да. Выперлись. За столбами смотри, доченька. А что мне тормозить? Отлично. А что мне тормозить? Очень хорошо. А что мне тормозить, говорю? Что? А что мне тормозить? Туда, вдоль забора. Не, не надо. Ой, сейчас. Тихо. Без куртки. Вставай. Лед, везде лед. А ты что, только сейчас увидела? Подымайся. Куртку подожди. Так не катайся. Там пися. Что пися? Пися, короче, прилипла к штанам. Конечно, так ездить на штанах. Куда по льду? В обход. Шикарная погода. Тёплая. Когда приедет? Поднимайся, вылезай. Давай. Лопатка висит.
Я хорошо вставила нос, зачем его трогать? Сам отвалился. Ну потому что снег влажный, надо погладить. Ой. Давай заложим туда, подожди, подожди. Давай. Это рот. Надо облепить, Настя. Снизу. Максюша. Ты мне на руки насыпь. Подождите, у нас тут реконструкция носа. Ринопластика. Рина, тихо. Может быть, сейчас настоящий тоже. Настя, зубы, 32 зуба ему доставьте. Иначе он нос сейчас потеряет. 302 зуба надо. Давайте там тоже заново, а кепку, шапку дайте, ведро наверное. Давайте рот тоже заново нарастим и заново воткнем. Давай. Они там изувечили весь рот. Вы как варвары. Ну что-то не красиво делаешь. И я. И да. Наверх. Давайте красную. Ой! Упала. Сейчас. О. Максим, иди сюда, не ходи далеко. Ну высоко только до щек-то не доходите. Куда синюю на щеку? Да лучшими имплантами к нам. Ведро заводите. Настюш, давайте пуговки делайте. Настя, вот так вот из ничего. Настя, на голову ведро ему оденьте. Домой пошел, Максюша. И запела Настю. Он накулялся. Он все. А ты что катаешь? Очки руколепные, самолепные. Берем, скупаем. А почем снежки? 1 рубль, 1 снежок. Отлично. Бери, ни в чем не отказывай. Путин... Бомби кого хочешь. Путинская реформа, снег продаем. Да, что делать? Что ты там еще? Хочешь жить, иной крутится. Кто-то воздух, кто-то снег. У меня тут волосы синие. Вы сделали снеговика? А куда это? Вот такой наш снеговик. Стой всем на радость. А мы домой. Уже включили фонари. И мы идем. Только не по телефону. Бенгальский это называется. Кстати, у нас есть бенгальские огни дома. И у нас есть бенгальские огни. Но это лучше вечером выходить. Что потеряли? Бабушка, ты как это? Ничего, я их отдал. Ты всех ищешь? Их должна собрать. Ну никак не соберешь, Будю. А куда все снежки тоже дело? Ладно, пойдемте. Ой! Зачем нам-то лопата, а? Жук, у тебя же лопаты нет. Там миллион штук стоят. Всякого калибра. А это жмотство в нас. Все слишком просто. Ледяночку не забудь, красненькую. Ледянку. Давайте, девчонки, мальчишки, с Новым годом вас. Веселые истории. Здоровья. Давайте. Пойдем, Настюш. Всего хорошего. Пока. Давай ручку мне, Настюша. Давайте. Настюш, бабушке руку. Настюша. Пошел, пошел. На бабушку ноль, внимание. Ты жмотик, Настя. На снеговичке остались ведерко, пуговки, морковка. И ей очень жалко это. Подсушили немножко хлебушек. Он так вкуснее.